Так, ребята, Т4. Хочу снять видео. Стук торсиона. Перебрал всю подвеску. Все поставил новое. Даже то, что ставить было не нужно. О, где я там только не был. На развале смотрели, везде смотрели. Ездил, гонял подвеску. Никто мне про это не сказал, что это может быть. Здесь у меня все нормально. Здесь бывает, здесь вот у них там разбивает, где упор. Тут все хорошо. Так, подвеска вся новая, все равно барабанила, все поменял, все. Оказалось, вот, этот вот болт, вот, видите, я поставил новый уже. Не знаю, там цилиндрблок побило, не побило внутри. Но здесь нашелся люфт. И хороший. Когда я его выкрутил, сейчас покажу, вот этот болт. Он там барабанил уже 100 лет, еще до того, как я его купил, и очень давно. Но никто не заморачивался, просто ездил. Видите? Вот, я поставил туда новый, пережал все эти, немножко подтянулись с этой стороны, здесь поджал немножко. Так что смотрите, что все было зажато, и болты лучше эти поменять, если что. Так что если у вас какой-то есть стук, и подвеску всю перебрали, все новое, как у меня, совершенно все, просто выкинутые деньги, блядь. Даже подшипник ступичный поменял бы, можно было не менять, конечно, блядь. Все, шаровые, амортизаторы, блядь, тяга, блядь, втулки стабилизатора. Короче, просто бабки отдал, оказалось вот. Оказалось вот в чем дело, ребята. Вот в этом цилиндрблоке стоит болт. Вот отсюда покажу. Вон, видите? Вон. Вон там, вон он. У меня уже новенький стоит. Будем надеяться, что все будет хорошо. Если вдруг будет барабанить, тогда, конечно, придется... Но барабанить-то он так уже не будет, только если, может быть, чуть-чуть, не знаю. Если там втулочку внутри цилиндрблока не побило, то все будет хорошо. Побило, тогда поменяем цилиндрблок. Ну а так вот. Вот он стук. Вот он стук, который я искал 2 месяца, блядь. И искало 5 человек, блядь. В 5 сервисов заезжал, и никто мне не подсказал. Просто обалдеть. Вот так, ребята. Так что смотрите эти болты.